Ежегодно в Инте проходит патриотическое мероприятие под названием «Костер памяти». В его рамках ветераны, старожилы города, пенсионеры, члены общества инвалидов собираются вместе, чтобы пообщаться, почтить память тех, кто не вернулся с войны, вспомнить родных и близких людей, которые защищали страну от фашизма. Встречи организовываются в микрорайоне Западный на территории спортивной школы «Интинская». Коллектив спортивной школы «Интинская» и ее воспитанники провели очередной костер памяти – патриотическое мероприятие, ставшее уже традиционным в рамках праздничных встреч, посвященных Великой Победе. Это дань памяти всех живущих ныне людей, тем, кто отдал свои жизни в страшные годы Великой Отечественной войны во имя мира и счастья на земле. Костер памяти проводится у нас для тех, кто отдал свою жизнь в сложные годы Великой Отечественной войны, для тех, кто трудился в эти годы Великой Отечественной войны, кто родился в эти годы Великой Отечественной войны, сложные годы. Принимают участие в нашем мероприятии постоянно наши ветераны, ветераны труда, ветераны Великой Отечественной. Ну, конечно, их уже никого не стало, остались у нас блокадники. Вот последняя блокадница тоже уже несколько лет не приходит. То есть приходят все те, кто чтит, помнит и верит в победу, да. И хочу сказать, что это мероприятие уже проводится, если я не помню, не ошибаюсь, где-то больше лет 15, наверное, точно есть. Раньше оно проводилось в старом парке за Тецовским мостом, где готовили площадку работники, приносили туда колонку, все очень проводили там, костер жгли, каша, чай, все это как обычно. И вот, наверное, лет 10 назад вот мы решили попробовать провести здесь. То есть все-таки более, ну, как бы ближе в городе, да, то есть удобнее здесь. Территория позволяет. Если вдруг прохладно, мы можем зайти в помещение провести это. То есть костер, естественно, будет на улице, каша готовится на улице, но само мероприятие можно провести в помещении. Вот. И пользуются спросом, люди приходят, и каждый год они спрашивают, когда будет костер памяти. Мы говорим, что он у нас всегда в мае, после праздников, основного нашего праздника Дня Победы. По традиции у костра памяти вновь встретились интинские ветераны, труженики тыла, дети войны, старожилы города, а также члены местного отделения Всероссийского общества инвалидов, частые гости массовых мероприятий, проводимых на базе спортшколы. Мероприятие очень нравится. Хожу я не могу сказать, сколько раз я здесь была. Во всяком случае, я была в прошлом году, я была позапрошлом году. Раньше костер памяти делали в районе острова, туда ходили. Потом как-то на природу подальше от города вывозили. А вот здесь, вот, по-моему, я 3-й раз. Ходим, очень нравится. И концерт послушаем, и пообщаемся, и чай попьем. А каша какая вкусная бывает. Коллектив спортивной школы и воспитанники отделения спортивного туризма подготовили для гостей небольшую праздничную программу. Ее ведущие провели своих гостей по страницам истории Великой Отечественной войны от Грозного 41 года до Победного 45-го. Тот самый длинный день в году с его безоблачной погодой нам выдал общую беду на всех, на все 4 года. Она такой вдавила след и столько на земь положила, что 20 лет и 30 лет. Живым не верится, что живы. Юные артисты подготовили вниманию благодарной публики небольшие театрализованные сценки, стихи, прозу и песни. Здесь всю ночь горела звезда одинокая, и туман прозрачный лежит у реки. Здесь березы белые, травы высокие, враг не должен дальше пройти. Бьем врага и хвост и гриву пулеметом пушкою. Ешь боями перерыв боевой частушкою. Бьет врага моя винтовка, безотказно, метко, ловко. И купителем свинцом, и прикладом, и штыком. В поле ветер, в поле буря, настоящий ураган. Наша русская Катюша не дает житья врагам. Глава округа Владимир Киселев присоединился к мероприятию. Он всегда рад пообщаться с пожилыми людьми, узнать, чем они живут и есть ли какие-то трудности, с решением которых он может помочь. Молодцы, что пришли. Погода. Но погода, мне кажется, в такое время, в прошлый год вроде такая же, да, была, вы проводили? Я не смог приехать, тут тоже было опасно. Потеплее надо одеваться. Нравится мероприятие? Очень. Будем проводить. Молодцы. Конечно. Ребятам спасибо большое. Молодцы, умнички. И порадовали, и сценки, и песни, и стихи. Просто все молодцы. показали, что мы.
И, конечно же, какая праздничная встреча проходит без песен. Эту часть программы взял на себя коллектив Дома культуры «Октябрь». «Без песен на войне труднее вдвойне», гласит фронтовая пословица. Песня всегда сопровождала солдат в походе и на привале, и даже в бою. В минуты отдыха песня позволяла расслабиться и сделать передышку, а в решительные минуты она помогала собрать свои силы и побеждать врага. Ай, песня, песенка девичья, ты лети за ясным солнцем вслед, и бойцу на дальнем пограничье от Катюши передай привет. И бойцу на дальнем пограничье от Катюши передай привет. Завершила встреча у костра памяти традиционной солдатской кашей. Гостей угощали полевой гречневой кашей с тушенкой и горячим чаем, приготовленными на костре.